Александр Мазаев к вам, и мы не очень, честно, мы рады вас видеть, но не очень понимаем, как бы, в каком формате, ну, что вы хотели знать, что вы хотели слышать. И сначала скажите, а кто-то видел проект «Кибердеревня»? О, даже кто-то видел, отлично. 4 человека, прекрасно, прекрасно. 5. Ну все, да, 5 человек, отлично. Ну, в общем, да, для тех, кто не видел, вы можете там потом, после того, как пройдет наша встреча, если она вдруг вам понравится, зайти на Кинопоиск или на YouTube, вот, и там лежит наши серии «Кибердеревня» или по-английски «Cyber Farm», вот если кто знает, учит английский. Можете зайти посмотреть. В общем, это комедийный сериал «Россию будущего» в таком комическом ключе сделанный. И, собственно, Сергей играет главную роль фермера Николая, который летит отвоевывать свою ферму у зловещего капиталиста Барагозина, вот, и путешествует по разным планетам вместе с маленьким роботом. Ну, а я, в общем, режиссер этого сериала, и я надеюсь, что мы сможем ответить на разные вопросы, которые вы будете задавать. На вопросы всех 4, кто смотрел «Кибердеревню». Да. Еще раз, ребятки, кто смотрел, ну, я просто, чтобы объяснить, будет считать половина. Смотрите, мы начинали, я просто расскажу тогда коротко предысторию остальным. Мы начинали с роликов на Ютубе. Сергей Васильев, это человек, который этот мир придумал, нарисовал. И, ну, потом нарисовал, и предложил его снять. И первые ролики мы делали, это было просто по фану, мы поехали в Рязанскую область и сняли такое совмещение несовместимого: роботы современные с одной стороны и коровники, и коровий навоз с другой стороны. То есть роботы в этом навозе, в принципе, ну, типа, вязнут. На Ютубе этот ролик прошел очень хорошо, у нас там на каком-то этапе было что 14-15 миллионов просмотров только на YouTube, он прошелся по миру. Мы стартовали еще до войны. Поэтому люди могли смотреть кино, не заботясь другими какими-то более важными политическими вопросами. Затем вышло несколько спин-оффов, продолжений развитий. Это «Киберпоезд», про то, как межгалактические поезда летают через 100 лет. «Кибермилиция», «Кибербольница», ну, что-то еще там по мелочи. Ну, да, разные продолжения, да. А затем, собственно, мы сделали пришли продюсеры, и нас взяли, и мы сделали большой сериал для Кинопоиска, 10 серий. Первый сезон, вот, который, те, кто поднимал руки, видел, первый сезон вышел, а сейчас готовим мы второй потихонечку, и, может быть, его будем снимать вот, типа, осенью. Ну, в конце лета, да. В конце лета начнем снимать. Ну вот, это вот история, короткая история «Кибердеревни». Вы можете поспрашивать, что нам еще рассказать такого, что перед тем, как мы начнем спрашивать, да, чтобы быть немножко полезными, вот, мы можем ответить на какие-то профессиональные вопросы. То есть, например, я начинал работать в студии компьютерной графики, мы делали различные эффекты визуальные для фильмов, может быть, а есть люди, которые увлекаются компьютерной графикой. Один человек, неплохо. Вот, уже прогресс. Идите к нам на сцену, сюда, будем тоже вести. Да. Вот, да, в общем, я занимался компьютерной графикой, мы делали визуальные эффекты, там, взрывы, каких-то персонажей, в частности, для фильмов трилогии «Гоголь», «Аванпост», «Перевал Дятлова», «Эпидемия». В общем, для таких сериалов мы делали различные прикольные эффекты. И, ну, в общем, я начинал работать в качестве художника компьютерной графики, но потом просто, поскольку мы в какой-то момент с группой ребят, которые устали от большого кино, производства больших фильмов, мы захотели сделать что-то маленькое, небольшое для себя. То есть какую-то небольшую короткометражку, которую будет нам интересно делать, для которой можно будет придумывать прикольных персонажей, да, таких как роботы, коровы с QR-кодом и все такое прочее. Ну и, в общем, мы постарались исполнить нашу мечту, и так получилось, что она стала интересна еще другим людям, которые посмотрели ее на YouTube. Ну и после того, как мы увидели, что это для кого-то представляет интерес, мы занялись уже производством большого сериала. Так, а теперь мы споем, потому что все, мы закончили, информационную часть закончили. Давайте петь. Ребятки, спрашивайте, что вас интересует, если вас что-то интересует, потому что, может быть, вы уже прям устали, и тут давайте, как вас зовут, говорите. Я Кузнецов Кирилл, у меня вопрос. Очень приятно, Кирилл. А роботы настоящие были или нет?
Нет? Графика? Смотрите, роботы делились на две части. Часть была нарисована, и это прям графика-графика. Часть роботов были настоящие в том плане, что это были прям созданные, ну, костюмы. Рогозин, который является одним из главных героев сериала, это актер в костюме робота. У нас были, их по-разному называют, это карлики, лилипуты, маленькие люди, да, это артисты маленькие, низенькие. У нас их было три человека. Значит, он надевал на себя костюм робота, на нем надевалась голова. Голова, ее делали ребята из мастерской Кречет. Это те, кто для Бэдкомедиана делает костюмы для его всяких шоу. И они прям молодцы, очень талантливые люди. Эта голова управлялась пультом. Мимика робота, то она была настоящая. Брови, глаза, у него там, помните, если тут, ну, те, кто смотрел «Зеленый», глаза у него это камеры, которые вращаются, он может хмуриться, у него вращаются какие-то кулеры, мигают какие-то лампочки, это все по-настоящему. И всегда есть какая-то часть, которая замазывается, ну, потому что там актер играет, он голову куда-то повернул, у него вылез кусок шеи, который быть не должно. Потом это все аккуратно, подчиненные Сергею Дмитриевичу на монтаже месяцами это замазывают, чтобы не было видно. Вот, так что у нас было как бы и то, и то. Ну, а остальные роботы, да, это была компьютерная графика, анимация и так далее. Так, следующий вопрос. И у нас сейчас, простите, дай секунду, извините, не садитесь, молодой человек. У нас был еще, помните, нам привозили робопса. Робопес, да, еще был. Да. Были, помните, там серии, где собачьи бои, вот робопес был настоящий. То есть его прям привезли. Это какая-то китайская версия пса от Boston Dynamics. Юни 3, по-моему, называется. То есть она выглядит так же, но стоит в 10 раз дешевле. Нам привозили, как все, в общем, как все реплики, нам привозили, и он прям отработал, этот робот, он был прям настоящий. А вот его противника, ну не противника, да, кто, помните, этот зверь, как его звали-то? Робопалач. Робопалач. Его делали целиком, разрабатывали там с этими жуткими челюстями. Да, прошу прощения. Почему у вас голос похож на комика, которого вы забыли, как его зовут? Возможно, потому, Андрей, спасибо вам за вопрос, что у нас похожие с ним, ну, голоса. С комиком, которого вы забыли, как зовут, а я его не знаю. Наверное, просто похожие голоса. Похожие? Похожие? Дай Харламов. Похожие голоса стал быть. Надо брать больше мне. У меня увеличится ставка, Сергей Дмитриевич. Я похож на Гарика Харламова голосом. Это дороже. Да, пожалуйста. Как вас зовут? Дима. Очень приятно, Дима. Где мы снимали? Нет, сколько снимали? Отвечает режиссер Сергей Васильев. Первый сезон от начала написания, от начала, так сказать, с того момента, как мы начали писать сценарий и до релиза, прошло 1,5 года. То есть сериал вышел 23 сентября, а снимать мы его начали, ну и разрабатывать, получается, в начале предыдущего года. Ну, 1,5 года заняло производство этого сериала, что довольно-таки мало, поэтому пришлось поднапрячься. Сам съемочный период обычно занимает месяца 3, основной блок. Иногда потом бывает до съемки, вот как бы короткие смены, там по 2, 3, 4 дня, командировки, вылеты. Это съемочный период, когда заканчивается, мы считаем, что все сняли, да, все закончили. После этого начинается монтаж, это внутри производства. До съемочного периода идет работа над сценарием, она может идти долго, но там трудно определить начало, сценарий может начать писаться и за год до начала съемок. Но это не наш случай, но вообще может в теории. Поэтому, смотрите, съемочный период примерно 3 месяца, 4. Период постпродакшена полгода, точно. Ну да, минимум. 7 месяцев, да. Это уже почти год, да, и вот все остальное, озвучка и так далее. То есть год-полтора, примерно так. Следующий, пожалуйста. Давайте, пожалуйста. Микрофон. Меня зовут Кира. Я бы хотела спросить, почему так называется? Кибердеревня? Потому что это деревня с одной стороны и роботы с другой. Это совмещение несовместимо, просто что-то очень забавное, которое характеризует проект. Меня зовут Лёха, и какой у вас любимый предмет или персонаж из фильма? У меня? География, да? Какой у меня любимый предмет? А у вас какой? Давайте, дайте мне. Вы смотрели?
много, но не помню. А как я тогда? Я вам могу назвать любой предмет, а его, может, там нет. А вы меня не проверите. У меня, пожалуй, нету любимого предмета или персонажа из фильма. Но мне нравится мой герой Николай, потому что я его играю, и я примерно представляю, какой он. Но это не считается, потому что как бы он и так, ну, мой. Вот. А по предметам, слушайте, одна из самых сложных историй – это голова робота. У нас их было две. Одна была с электроникой, у нее двигались брови, глаза двигались, камера, которая вместо глаз. Туда вставляли маленькую GoPro, знаете, да, такие маленькие камерки GoPro-шки, которые можно вставлять внутрь, и тогда ты видишь POV, point of view, глазами робота. А вторая голова была пустышка, дубль. Она внешне такая же, но без электроники. Ее потом сперли. Кто-то ее украл. Мы отснялись, и она пропала. Понимаете, где-то она сейчас у воров это лежит. Ну вот голова такая, самая яркая, запоминающая штука для меня с точки зрения того, с чем мы работали. У нас есть модератор с микрофоном, отлично. Вот тут давно тянут руку. А если у вас громкий голос, так можете. Было интересно или легко или сложно? Интересно или нет? А как вас зовут? Елизавета? Приятно, Елизавета. Сергей Дмитриевич, вам было легко или сложно? Интересно или неинтересно? Ну, смотрите, интересно, я отвечу на было всегда, потому что если неинтересно, никакой работы нет смысла заниматься. Если неинтересно делать, меняй профессию. Это касается не только там съемок, актерства, вообще всего. Если ты идешь на работу как на каторгу, то зачем туда ходить? Не проще ли найти профессию, работу, ну, которая в кайф, которой тебе нравится заниматься? Тогда это не моя мысль. Найди работу, которая тебе по душе, и ты ни одного дня не будешь как бы работать, потому что ты будешь заниматься любимым делом просто, как хобби. Поэтому интересно было всегда. Насчет легко, сложно, Ну да, временами было сложно, потому что для нас это большой первый такой проект. Раньше ничего подобного мы не делали, это все было в новинку. То есть как каждый день новые испытания, каждый день новые сложности, и самое главное, это была гонка со временем. Потому что на съемках обычно ничего не успеваешь, времени очень мало, и приходится снимать очень быстро. Так, кто у нас еще? Давайте, представляйтесь и говорите. Меня зовут Роман. Очень приятно. Какой герой или персонаж извинялся перед буханкой? Какой герой или персонаж что сделал? Простите, я не расслышал. Что перед буханкой? Извинялся. Рыбогозин. Там, смотрите, был сначала... Вы смотрели? Вы смотрели? Кивните мне, да? Или кивните нет? Не смотрел. Да, смотрели. Вы помните, там был сначала Барагозин, это такой толстый представительный руководитель. Потом он превратился в робота. Его душа переселилась, ну, сознание его переселилось в робота. Рабогозин. Вот Рабогозин извинялся перед буханкой. Его озвучил Сергей Бурнов. Прямо очень смешно и отлично озвучил, он прям большой молодец. Давайте в мой микрофон. Держите. Меня зовут Вася. Сколько времени вообще тяжело ли было вживаться в роль персонажа? Понять его? Спасибо, Василий. Да слушайте, Николай, на самом деле, да быстро. Я много ездил и езжу по стране, я довольно много видел людей, которые живут в деревнях, то как они живут, то есть в голове примерно представляешь, кого его срисовывать, как его делать. И когда мы делали первый ролик, собственно, режиссер Сергей Васильев увидел варианты и начал как-то подруливать, каким должен быть Николай. Ну, мне кажется, с момента первого ролика, это том, как персонаж получился, такой слегка простой. Вот он такой остался. Так что нет, он довольно понятный. Понятный. Да, у кого-то мы отобрали там микрофон. Здравствуйте, меня зовут Аня. А вот скажите, как вы можете заниматься линейкой? Что вот, как это лежит ваша душа? Я ее. Оба. Сергей Дмитриевич, пожалуйста, как вы решили, вы, человек, который закончил хирургический факультет, как вы решили снимать кино? Давайте. Почему это? Это все ложь, потому что я не заканчивал хирургический факультет, но да, как бы режиссером я хотел стать с самого детства. Вот с тех самых пор, когда увидел фильм о фильме «Парк юрского периода». Кто смотрел фильм «Парк юрского периода», кстати? О, да, ну Те же самые, что и кибердеревня. У остальных нет телевизора, они ничего не смотрят. Даже смартфона нет. Да, значит, ну, меня просто в то время заинтересовал больше не сам фильм, а именно фильм о фильме, о том, как он создавался.
Вот, я видел, как делают динозавров, что часть из них были сделаны с помощью аниматроники, наподобие того, как мы впоследствии делали Робогозина. Часть из них была сделана с помощью компьютерной графики. И просто меня это настолько поразило, что с тех пор я хотел, собственно, стать режиссером. Вот, ну, там, с какими-то отклонениями, то есть в какой-то момент я хотел поступать в Бауманку на космический факультет, вот, в какой-то момент еще на художника, но в итоге все-таки судьба привела меня в ГИК на экономический. Вот, словом. Я заканчивал МГУ имени Ломоносова, Московский университет, и я по образованию журналист, заканчивал факультет журналистики. И, слушайте, я работал по профессии какое-то время, и потом просто такая череда мутаций. Потом стал работать на телевидении, тоже журналистом. Потом занялся озвучкой, и потом ушел с телека и делал только озвучку, и потом как-то все перешло в актерство. Мы как-то уже это обсуждали, во-первых, вот сейчас перед началом встречи, у вас гораздо больше возможностей, чем у нас, поменять профессию, если что. Мне 50 лет. Но когда я заканчивал школу в 1990 году при советской власти, тогда ты один раз в жизни выбираешь себе профессию, один, и все. И дальше ты учишься, идешь в институт, заканчиваешь, и вот ты там инженер. И ты дальше всю жизнь только инженер. Ты не можешь ничего поменять. Никаких, ты можешь идти вниз, ты можешь уйти из, условно говоря, работников умственного труда, пойти куда-то на завод работать руками, или там пойти в котельную истопником, или кем-то еще. Дауншифтинг, да, то, что мы сейчас называем. Нет такого варианта, что человек работает, закончил медицинский, а затем работает, занимается финансами или там, экономической фармацевтической компанией, потому что финансами занимаются другие люди, они выбрали другой институт. У вас в этом смысле гораздо больше возможностей, вы можете получить образование, школьное, среднее образование для всех, затем получить какое-то высшее образование, а затем поменять его еще раз. Сейчас куча платных высших вторых, потом есть куча курсов, ты можешь отучиться уже не получая второе высшее, а отучиться год-два и получить там год обычный, и получить какую-то профессию, и можете эту профессию выбирать до тех пор, пока вас не устроит, там 2-3 раза у вас есть. Вот, поэтому такая череда, у меня была череда мутаций, у Сергея Ильича череда мутаций, но в целом мы так пришли к чему-то, что нам нравится, ему свое, мне свое. То есть мы от работы получаем удовольствие, и это, мне кажется, я говорю, уже важно, да. Да, давайте. Здравствуйте, меня зовут София, я хотела бы у вас узнать, вы сказали, что вы очень похожи со своим героем. Можете назвать, пожалуйста, 5 качеств, что вы схожи? Когда я тебе сказал? Я такого когда я не говорил, я говорил, что он мне просто понятен. Понятно. Ну, чем он вам понятен? Вы с ним схожи? В целом, да. В целом, да. Софи, вопрос тяжелый, потому что, качеств сильно в любом человеке, в вас, в каждом гораздо больше. Вот если вы просто у себя будете выделять 5 качеств, я прошу вас, Софи, назовите в себе 5 качеств. Это будет трудно, потому что в вас их, много. В любом человеке очень много сторон, черт характера своих, что люблю, что не люблю, я такой, есть такой. Значит, что касается Николая, смотрите, я имею в виду, что я назову 5. Значит, мне, как и ему, нравятся все механизмы, все машины. Я с детства люблю водить, меня учил не отец, меня учила мама. Когда я был прям совсем мелкий, он меня сажал на коленки. Потом я начал дотягиваться до рычагов и до руля одновременно. И как-то я всю жизнь очень люблю все водить. И Николай любит машины и механизмы. Я вполне себе, и на съемках я вожу, соответственно, все УАЗики и всякие трактора там сам, где это необходимо, потому что мне это нравится, я это вроде как умею. Мне нравится, что Николай человек горячий и порядочный, он не терпит обмана. Порядочный в том плане, что он не терпит обмана. Я к этому как-то стремлюсь, потому что я прям никогда не вру, я вру часто и много, но, честно говоря, с годами все меньше, вот что. То есть я стремлюсь, в данном случае стремлюсь к Николаю. Мне очень нравится, это и третье я назову, наверное, будет последнее. Это такая ценная штука, но у нас у всех проблем куча, у вас свои, у меня свои, у Сергея Дмитриевича свои. И в жизни их всегда дофига. Они просто разные, они от этого не менее тяжелые. Ты, условно говоря, не сдал экзамен, это одна проблема, и она там для тебя глобальная, там, условно, для вас, София, если вы что-то не сдали, да? Есть какие-то общие штуки, какое-то горе, не знаю, там бабушка умерла, а это тоже у всех умирает так или иначе, кто-то старший родственник, сломал ногу. Что-то случается в жизни всегда, ты живешь в каком-то наборе проблем. Это касается всех взрослых, это нормально.
ты живешь круглосуточно в каком-то геморрое. Весь вопрос в том, чтобы не унывать от того, что сваливается, и находить в себе силы не только как-то над этим улыбаться самостоятельно, держаться просто, чтобы быть столбиком таким бетонным, но чтобы и те, кому совсем плохо, могли на тебя опираться. В Николае это есть. Я это очень ценю в людях вообще, во всех, и стараюсь как-то в себе это выращивать, чтобы если плохо и какой-то удар, как-то в тишине погоревал, потом встал, почесался, окей, надо что-то делать дальше, идем работать. И начинаешь что-то делать. Наверное, так, София. Длинный ответ, простите. Спасибо. А теперь проведем небольшое исследование, так сказать. Мы теперь зададим вам небольшой вопросик. Вот смотрите, я сейчас буду называть класс, да, как я понимаю, у нас все здесь с третьего класса, с четвертого, да, с четвертого я буду называть класс, и вы постарайтесь максимально громко, здесь можно кричать с места, выкрикните фильм или сериал, который вы сейчас смотрите и который вам очень нравится. Итак, 3, 2, 1, 4 класс. Как-то тиховато, еще раз. Так, теперь, вот вы что смотрите? Это аниме? Так, теперь вы, сосед. Что вы смотрите? Какой у вас любимый сериал или фильм? Какой? Кто ответил «Кибердеревня» молодец. Хорошо. Так, теперь 5 класс. 5 класс у нас что смотрят? Так. Папины дочки. Папины дочки, неплохо. Там играет мой товарищ Филипп Бледный, отличный артист, прям замечательный. Так, а теперь 6 класс, что у нас смотрят? Майор Гром-игра. Майор Гром-игра. Так, вы тоже? Кибердеревня, это наш победитель это пока. Да, это. Молодец. Так, что еще? Голодные игры. Какой еще раз? 8 раз голодные игры присмотрят. Так, 7 класс что смотрят? Кухня. Классический, да, сериал с Там Назаровым. кухня, Да? с Назаровым. Да? Так, 9 класс кто смотрит? Кого? Понял. Да. 9 класс смотрит какую-то запрещенку, они молчат. Они как бы, а мы вообще ничего не смотрим, да и у нас и негде смотреть-то. Так, хорошо, теперь продолжаем вопросы. Спасибо, это мы вас опросили, чтобы самим знать. Вообще, почти все, что вы назвали, там, кухня, отлично, папины дочки очень качественно сделанные, прям такие. Не актера, прям ух. Да. Кто из нас что? Давайте по очереди, мы всех, да, все тоже. Сериал эпизод, где вы приземлились на планету, которая 100 лет под санкциями. Там есть ракета. Она настоящая или нет? Нет. Леонид, да, вас зовут? Да. Девушка, Леонид. Не, она не настоящая. Она и там, где настоящая бутафорская, и у нас она не настоящая. У нас там небольшой фрагмент декорации, компьютерная графика. Мы снимали это зимой в селе Вятское, Ярославской области, от Москвы километров, что это такое, 200, около 300. Холодно, зима, и вот эта ракета, ее поставили начали строить декорацию на прутике. Там такой маленький прутик, зима, минус 15 уже там, мы снимали, когда это был декабрь какой-нибудь, да, там, то есть, короче, прям зима со снегом, тем более на север, там холодно, довольно толстый вроде бы лед. Значит, тем не менее, продюсеры очень волновались, чтобы мы не провалились все погоды, потому что, вся группа погибнет, если что. Попросили у постановщиков проверить. Они взяли бензопилу, завели, выпилили кусок, помните, во льду. Показали, там, толстый лед, 10-15 сантиметров, а пруд сам не очень большой, то есть по такому льду может, в принципе, машина ездить, грузовая, ничего не будет. Дали добро, поставили декорацию, они работали всю ночь, на следующий день мы снимаем, и когда на лед вышло, там, группа ходила весь день, к концу дня мы и работаем, и раздается треск, и вся вот эта штука, весь этот прудик, он перекашивается, там весь этот лед, он треснул и сел. Но, к счастью, никто не утонул, потому что прудик мелкий, ему некуда было садиться, просто все расстраивались, честно говоря. Да. Давайте по очереди. Слушайте, нет, я говорю по-английски свободно, я знаю 3 языка помимо русского, я говорю по-английски, французски и по-чешски.
В Чехии я учился в Праге 2 года, с 91 по 93, в Кармовом университете по обмену последнему советскому. Французский я учил в школе 8 лет, у меня была спецшкола между метро «Проспект Мира» и Рижская в Москве. И я знаю 3 языка. Нет, по-английски я говорю в целом свободно, а Николай говорит на таком сложном, ну, на то, что называется рунглиш. Нам, ребята, кто видел, может быть, клип группы «Альбатрос», клипы группы «Альбатрос», в принципе, видели на YouTube. Если нет, загуглите, это ребята из Петрозаводска, очень талантливые. Это такая смесь рэпа и очень мелодичных каких-то таких фолк-этно-напевов «Альбатрос». Они для нас сделали потом клип. Мы 2 клипа, да, с ними сделали «Сердце». Один. Нет, «Сердце», а второй они сделали по нашей серии ну, песню про Плутонск. Они сделали нам песню «Плутонушка», «Эй, ухнем, Плутонушка, далеко-далеко красное солнышко», сериал, и это такой мини-клип. И сделали, мы с ними сделали, ну, мы, это Сергей Дмитриевич, режиссер, клип «Сердце». Вот они очень талантливые, рунглиш, это была такая их фишка. Они говорили на I'm from Russia, на таком, да, с натугой. Поэтому не, это герой так разговаривает, я разговариваю чуть лучше. Ну так, слегка. Кто, да. Меня зовут Мария, я бы хотела спросить, ваш мультик называется «Кибердеревня». Как вам пришла именно эта идея мультика, связанная с роботами и деревней? Во-первых, наш сериал обозвали мультиком, Сергей Ильич. Если вам интересно, как публика воспринимает ваш сериал. Мультик, понимаете? Да. Отвечает режиссер Сергей Васильев, автор мультика. Да. Ну, наш мультик придумался очень, так сказать, неожиданно, спонтанно. На тот момент, кто, кстати, ну да, вы уже родились к тому моменту, значит, был ковид. Ну, да, получается... Они точно родились. Да, в общем, был ковид, люди сидели без дела, было много свободного времени, и, в общем, я решил сделать что-то для себя, что-то в свободное время, и я придумал, почему бы не сделать 3 роботов, которые копаются в водопроводном люке. Я просто вышел, снял видео на телефон, вставил вместо голов людей головы роботов в After Effects, и выпустил этот ролик. Потом мы уже начали со знакомыми ребятами думать, а куда можно еще дальше зайти, да, и начали рассуждать, да, что в каком-либо еще месте роботы казались очень странными и необычными, и мы поняли, что это может быть деревня, и потом уже пришел образ коровы с QR-кодом, которую пасет пастух, робот-пастух, и дальше мы уже начали производство сериала и других роликов. София, вы модератор, ведь, да, с микрофоном? Давайте, модерируйте. Смотрите, София видит вас всех и будет вас обходить. Меня зовут Денис, и у меня вопрос по 2-му сезону. Так. Добавите ли вы что-нибудь интересное из Ютуба, популярное, например? У вас микрофон, попробуйте ближе к рту держать, он работает? Раз. Да, давайте еще раз, чтобы все услышали. По поводу 2-го сезона. Добавите ли вы что-нибудь интересное и популярное из Ютуба? Как мемы? Да. Да, мы обычно стараемся, да, то, что мы сами видим, мы не будем говорить, что, ну, чтобы Но что-то точно добавим. не спойлерить. Ну да, мы делаем, конечно, ну, как бы, мемы же для всех одинаковые, для вас, для нас. Если это Только разница и 40 лет. Они все равно смешные, понимаете? Какая разница? Ну, 40 лет, да, но это смешно же. Ну да. В общем, короче, добавим. У нас одна проблема. Главное, половина из них, ну, большая часть, как вы знаете, нецензурная. Они не пройдут цензуру. Они очень смешные, но их нельзя никому показывать. Мы не можем ставить их в сериал. Поэтому отбираем только цензурные и, да, обычные как мы берем. Да. А у меня вопрос, вы с первого раза сняли этот, ну, как сказать, мультик, фильм? Опять мультик. Да что ж такое? Да почему мультик-то там же выглядит? Сериал. Как вас зовут? Даша? Очень приятно. С первого ли раза мы сняли сериал? Даша, мы рассказывали, ну, мы сначала снимали короткие ролики, они стали в Ютубе популярны, а сериал потом. Ну да, сериал был снят с первого раза, мы не переделывали. Ну, хотя бывают случаи, действительно, когда снимают сначала пилот, он по каким-то причинам пилот, это первая серия одна, потом он не нравится, допустим, телеканалу, его переснимают еще и еще раз, до тех пор, пока сериал либо не запустят целиком, либо не отменят полностью. Ну, в нашем случае мы этого избежали. Пожалуйста. А будут
какие там добавления, пасхалки, или... Пасхалки в сериале? У нас довольно много пасхалок в сериале. Если вы в сети прям есть такие чатики, прям много обсуждают люди, такое соревнование, ищут пасхалки. Их много графических раскидано. Ну, типа, куда ведет QR-код, как то, что Сергей Васильевич говорил про корову, да, там. У нас в первом ролике QR-код вел на страницу Дмитрия Рогозина, тогда главы Роскосмоса. Это была такая, ну, шутка просто внутренняя, это смешно. Пасется корова, наводишь телефон, попадаешь на страницу Дмитрия Рогозина. Таких пасхалок много, их прям люди считают в чатиках и соревнуются, кто больше. Поэтому да, присоединяйтесь, считайте наши пасхалки, их много. Сколько сезонов вы планируете еще снять? Как вас зовут? Кира. Очень приятно, Ирина. Сколько сезонов мы планируем? Кира, простите, извините, я Ира не расслышал. Кира, извините, очень приятно. Сергей Дмитриевич, а сколько сезонов мы планируем снять? Ну, обычно решения о том, будут ли еще дальнейшие сезоны, принимаются на основе того, как зрители смотрят текущий сезон. Вот. И на данный момент у нас будет как минимум второй сезон, ну а там дальше посмотрим. Будем надеяться, что сериал будет достаточно интересен, чтобы еще что-нибудь там снять. Ну вот смотрите, Кир, вы какие-то сериалы смотрели многосезонные? Давайте зайдем с другой стороны. Какие вы смотрели сериалы, где несколько сезонов? «Постучись в мою дверь». Подойду и погромче. «Постучись в мою дверь» я не смотрел, к сожалению. Русскую или турецкую версию? Ну, да, это все-таки, это как ситком, только ромком такой, да, это ну, сериал, это мыльная опера такая, дорогая, я понимаю, о чем это дорогостоящее, но мыло. Большие сериалы, давайте хорошо, кто смотрел какой-нибудь большой сериал, назовите, ну, из вот таких всемирно известных. «Король и Шут» 1 сезон, там, кстати, хороший сериал, я смотрел, там немного сезонов. «Черепашки ниндзя», «Черепашки ниндзя» хорошо. «Лунтик». «Лунтик» это прямо цикл. Ну вот, смотрите, если брать просто, я не верю, что вам разрешают смотреть какие-то взрослые сезоны типа «Острые козырьки» условно. Вам нужно? Очень хорошо. У любого сериала есть рождение, жизнь и смерть. Сериал рождается, и если он хороший, он обретает популярность. Затем он живет, и второй, третий, четвертый сезон, они какие-то лучше, какие-то хуже, эта популярность остается. А затем любой сериал умирает, потому что кончается идея у авторов. Уже не можешь ты поставить героев в какие-то новые условия, у тебя кончаются просто условия. Из больших сериалов знаменитых «Скорая помощь» ER с Джорджем Клуни, это старый сериал, там 94 года, вряд ли вы видели. Вот эта история. И обратный, кстати, обратный пример это где Дейенерис Таргариен, «Игры престолов». «Игры престолов», которые специально, они сказали сразу, у нас будет их всего столько, и мы ставим жирную точку, и все, больше не будет ничего. Вот они успели уйти на взлете. Ну, уйти в смысле закончить сериал. Поэтому здесь, Кира, я отвечаю на ваш вопрос, очень важно вовремя закончить. Потому что может быть такое, что канал говорит: чуваки, давайте снимать еще, и мы такие, вроде бы да, а идей больше нет, надо заканчивать, чтобы просто не умереть тихой смертью, когда уже смотришь, это, ну, кринж там. Люди, да, не знают, чего еще снять. Так. Здравствуйте, еще раз, Дима, у меня вопрос. Какой момент вам больше понравился, когда снимали гипердеревню? Мне или режиссеру? Давай отвечать режиссер Сергей Васильевич. Какой фрагмент, какой момент Сергей Дмитриевич? Ну, у меня больше всего запомнился фрагмент из третьей серии, действие происходит на планете Плутон, а снимали мы на Камчатке сразу после извержения вулкана Шевелуч. Вот, и это было, конечно, незабываемое ощущение, потому что вот там 16 апреля извергся вулкан, все ближайшие поселки засыпало пеплом, там через 2 дня мы уже были там, ходили, значит, смотрели, как дети строят пепловиков, делают пепельных ангелов, вот, ну и мы там просто посняли несколько кадров с проходками главных героев. Пожалуй, вот это вот самое такое интересное было ощущение, потому что это было очень спонтанно и, ну, просто такого никогда больше в жизни не будет. А так, как сказать, ну, в принципе, все моменты довольно интересные, просто каждый по-своему. Так, давайте следующий вопрос. А вот у кого микрофон? Да. Говорите прямо в микрофон, а то мы вас не слышим. Сейчас София вам поможет.
А микрофон-то, кажется, лег. Раз. А нет. Меня зовут Маша. Очень приятно. А у вас еще осталось этот робот-собака после того, когда вы сняли этот фильм? Он был взят в аренду, поэтому он сейчас бегает, но где-то не у нас. Если вдруг мы будем снимать его еще во втором сезоне, то опять же возьмем его в аренду и задействуем. Вы так спрашиваете, Мария, как будто хотите забрать его себе. Мы не отдадим нашего робота-собаку. Он нам еще пригодится. Пожалуйста. А было такое, чтобы прям были опасные моменты, или у вас вот что-то не получалось, вы думали, что все, но у вас все равно получалось? Слушайте, были, да, обычно, спасибо за вопрос, да, ну, были, там для меня самые опасные моменты были, мы снимали на Кавказе, неподалеку от Пятигорска и Железноводска, там горы, прям крутые горы, скалы, где из вас кто был, знаешь, на Кавказе, в принципе, довольно высокие горы кавказских ребят, и там игровой УАЗик. УАЗики каждый раз привозят в разных городах разные на съемки. Ты никогда не знаешь, что именно в нем не работает, в конкретном УАЗике. А в УАЗике обязательно что-то не работает. Эта функция закладывается на заводе. Ульяновский автомобильный завод не может выдать работающую полностью машину, потому что это противоречит его принципам. И в УАЗике должно что-то обязательно ломаться. Где-то ломает, где-то не работают тормоза. Где-то... Да, я умею так, я не знаю, как это было, но здорово, да? А этот звук был откуда, кстати? Мне понравилось, как все пугали. Я думаю, это София. Привлекала к вниманию. Вы, София, молодец. Софи сюда подошла. А, София подошла к пульту? Да. Так что, так что если будете шуметь и болтать, то... Она сделает это еще раз, да. Короче, когда мы на этом серпантине ездили на УАЗике, вот это было самое опасное, потому что страховки нет. Под тобой обрыв там 50 метров, и если в этом конкретном УАЗике не сработают тормоза, то ну все, все, кто в нем, покойники, потому что ты ничего не сделаешь. Это было на ранних этапах съемок, потом мы все это исправили, уже была безопасность, но вот там была прям плохая смена, тяжелая смена. Так, у кого микрофон? Да, у вас, пожалуйста. Меня зовут Настя. Очень приятно, Настя. У меня вопрос, кого вы озвучивали или что вы озвучивали? Да, у меня такой вопрос. А вы, собственно говоря, кто? Настя, смотрите, у меня, если говорить про озвучку, у меня порядка 650 фильмов озвучено, и я не могу назвать всех. И игр сильно за 1000 компьютерных. Поэтому проще, честно говоря, набрать просто в интернете, посмотреть. Или скажите, во что вы большой играли из больших игрушек, или что вы смотрели. И я назову, ну хорошо, в силу того, что вы аудитория молодая, вы смотрели там, не знаю, «Рыбку Дори», допустим. Я озвучил очень много Хэнка. «Рыбка Дори» — это моя коллега Елена Шульман, она погибла год назад, к сожалению, замечательная артистка питерская. Я озвучил Хэнка, допустим, в «Рыбке Дори», например. И еще 600, примерно 49 картин. А Зайчика вы озвучивали? Кого? Зайчик. Зайчик? Такая игра. Я не помню игру «Зайчик», честно говоря. Я не помню ее. Не помню. Я озвучил «Ведьмака». Нет, Микки Маус нет, но из диснеевских я озвучивал Дамбо. Помните такой слон с ушами? Я озвучил мышонка Тима, который бегает и все время... Дамбо он не говорит ничего, он молчаливый слон, а Тим он говорит. Вот, поэтому, Настя, работ много, я просто не назову. Или проще скажите, что вы смотрели. Вот, я назвал вот один мультик, одну интригу. И Дамбо, и один мультик. Вот. Нет, в «Гарри Поттере», к сожалению, никого. Есть вещи, когда прям жалеешь. Нет, увы, «Гарри Поттер» не озвучил. Там работали мои коллеги, я хорошо знаком со всеми, кто озвучивал. Коля Быстров — это голос Гарри Поттера, Дэниела Рэдклиффа, Лина Иванова — это голос Гермионы Грейнджер, Леша Костричкин — это голос Рона Уизли, и мы много десятков раз работали вместе, это большие профессионалы, очень хорошо очень сотрудничаем, но, к сожалению, нет. Сам проект нет, увы. Увы. Спасибо. Да, давайте. Меня зовут Саша. Бывали ли такие моменты по съемке сериала, то, что вам упало настроение как-то что-то снимать? У меня каждый день, Саша. Все время, когда меня будет в
в 6 утра у меня падает настроение, понимаете, а потом не кормит, например, днем, сразу второй раз падает настроение. Такое бывает часто, да. Ну, у меня. У режиссера нет. Он не имеет права. Он должен быть всегда как раз тем ставят, да, он же, его воля двигает всю группу. Если режиссер уныл, приуныл, то съемка встает. Сергей Дмитриевич в этом плане он образец энергии. Он никогда не спит, никогда не ест, и все время только, я не знаю, как он это делает, я не знаю, как это делаете, и все время работает. Вот. В этом плане он молодец, он прямо драйвер съемок. У актеров такое бывает, ну, послушайте, у нас у всех, бывает, что ты проснулся, и, ну, весь мир говно, ну, как бы все черное и как-то, да. Я говорил об этом раньше, вопрос с этим справиться. Если ты актер, должен уметь с этим справляться, внешне не показывать, внутри чувствуй себя как хочешь, а снаружи играй. В этом плане у нас не было никогда никаких там страшных штук во время съемок. Но, слушайте, артисты, кто работает там в театрах, ну, у тебя умер близкий человек, а ты идешь через 2 часа на сцену, выходишь, играешь комедию. И зрители в зале не должны чувствовать. У меня был, там, я похоронил маму 2 года назад, она была очень старенькая, уже было 90 лет, и мы, в общем, ждали ухода, но мне позвонили из больницы и сказали, что она умерла, я пошел озвучивать комедию, еще 4 часа озвучивал смешную комедию. Зритель в этом плане, актер должен с собой справляться. Ну и мужик, мне кажется, может с собой справляться. В общем, эмоции внутри, снаружи работа. Можно я тоже копеечек ставлю вас? Прости, пожалуйста. Конечно. Меня зовут Оксана. Как учитель, да, я понимаю, о чем вы говорите. Мы с вами в этом плане похожи, учителя и артисты, потому что нам приходится каждый раз тоже держать свое настроение, независимо от того, что происходит. Вот у меня вопрос к Николаю. Николай же, да, пусть будет Николай. Я Сергей, да. Его зовут Сергей, но нет, Николай. В этом смысле просто мы назовут одинаково. Товарищ учитель сказал Николай. Значит, Николай, что ты споришь? Сергей, скажите, пожалуйста, вот как режиссер, когда вы на площадке и артисты вот не выполняют поставленную вами задачу и ваше видение того, как это должно быть, вот как вы поступаете, как вот их вернуть в то русло, и нужно ли их возвращать артистам? Нет, ну как сказать, тут важно разделять, наверное, моменты, когда действительно, ну, мы понимаем, что сцена не работает, и артист не может сыграть эту сцену, потому что, ну, она просто как-то очень странно написана. И такие моменты бывают, и в такие моменты мы просто садимся, обсуждаем, быстро как-то пытаемся решить эту сцену по-другому, придумать какое-то более логичное действие с точки зрения персонажа, и, ну, очень часто мы, как бы, у нас такие моменты довольно-таки случаются постоянно. Потому что, ну, во-первых, сценарий — это такая довольно очень живая вещь, которая очень сильно зависит от деталей, да, которые могут выясниться очень сильно потом. Да? То есть мы, там, допустим, в сценарии написано, что герои бегут, а у нас это не может происходить, потому что мы понимаем, что у нас один герой вот такого роста, и они, если будут бежать, они будут бежать просто очень странно. Вот. Но бывают моменты какие-то таких, возможно, как сказать, такие полуконфликтные ситуации, но, слава богу, что у нас таких не было, и мы, в общем-то, как-то всегда приходили к хорошему, мне кажется, решению, да, то есть мы старались найти корень проблемы и решить ее. Ну, а если группа начинает, ну, съемочная группа начинает разбредаться, там тоже балагурить, парагодить, ну, надо прикрикнуть, что делать. Спасибо. Оксана, я со своей стороны могу сказать глазами актера, как это выглядит. Там довольно простая штука. Есть субординация. Если тебя не устраивает, неважно что, сцена, текст, эпизод, мизансцена, что-то в сценарии, то, что сейчас надо играть, то твое дело сказать об этом. И я могу высказать это режиссеру, обсудить. Сергей Дмитриевич это обсуждает. Не на всех площадках режиссеры склонны к обсуждению, но часто. Мое дело сказать, показать, сыграть по-другому, да, показать. Но в конечном счете, это касается озвучки точно так же. В конечном счете, если режиссер говорит, что вот мы «мама» пишем через «о», то я беру под козырек и «маму» пишу через «о», потому что, ну все, я свою как бы дали. И субординация, тут как в армии. Режиссер главный на площадке, ничего не болел. Спасибо. Да, а у всех устали руки уже. Нет, не у всех устали руки. Вопрос к вам. Если у вас какие-то кумиры, люди, которыми вы восхищались, может, какие-то исторические личности или ваши? Слушайте, кумиров как кумиров, дайте я первый отвечу, а потом уже Сергей Васильев. У него кумиров, я уверен, дофига. Но у меня нету кумиров как кумиров. Есть люди, которыми, это в основном касается, ну, книг, фильмов. Есть писатели, которые доставляют тебе невероятное наслаждение своим творчеством. Есть
режиссеры или там сценаристы, киношники, кто доставляет удовольствие своим. Поэтому все, кто мне нравится и с кем я не знаком, обычно это люди творческие. Это или актеры, или писатели, или музыканты. Но мне кажется, так у всех. У меня нет Слушайте, условно-исторические личности — это политики. А политик — это странный объект для восхищения и тем более для поклонения. Потому что политик как бы ничего не создает. Ну, он ничего не создает, ничего. А писатель создает. Для меня, лично для меня, наибольшая ценность создания, в созидании. Сделай то, чего не было до тебя. Если до тебя не было смешной пьесы, напиши ее, ты Бернард Шоу. Если ты хорошо сделаешь, ты будешь доставлять удовольствие людям через мозг еще сотни лет. Если, вы еще не читали, это проходит только пожалуй, филологи, там какой-нибудь, как читаешь, там, есть был такой писатель Апулей, он жил 2000 лет назад, он написал «Золотого осла». «Золотой осел» — невероятно смешная штука. И то, что давно умерший Апулей меня смешит через 2000 лет, это вот для меня вот он прям про, если бы он жил сегодня. Поэтому все мои, то, что вы назвали кумиры, это люди, кто занимался творчеством. А у вас как вот, Сергей Ильич? Я, пожалуй, соглашусь. Для меня такие самые интересные личности, к которым хочется стремиться, это Питер Джексон, это автор кинотрилогии «Властелин колец». Это Стэн Ли, который создал Марвел в том виде, в котором мы его знаем. В общем, да, это люди, которые доказали, так сказать, своими действиями, своим творчеством, что можно создавать новый мир, и они будут интересны другим людям. Так. Что у нас еще следующий? Тут мальчик тянет 2 руки сюда, да? Я хотела у вас спросить, когда вы в последний раз были в школе? Мы были в школе? Сегодня. Но не считая сегодня, недавно, когда мы были в этом году мы ходим такие встречи со зрителями, с теми, кто смотрит. Окей, сегодня нас смотрело, предположим, меньше половины, мы будем считать, что это зрители, тем не менее. Поэтому мы были в школе недавно. Мы были осенью, это был ноябрь, по-моему. Значит, в конце того года. А до этого довольно давно не были в школе. Слушайте, София, я учился в школе 10 лет, как и все, и у меня самые тягостные впечатления от школы остались, у меня лично. У меня была плохая, видимо, школа, мне не повезло. Это 10 самых бесправных лет в моей жизни. Я не хочу обратно в школу, но всем везет по-разному. Да? У меня была школа, куда я не вернусь, предложили сейчас $1 миллион, я скажу нет. Нет. Потому что есть вещи, которые не продаются. При этом у меня есть, не могу об этом тоже не сказать, друзья и коллеги, и товарищи, и родственники, у кого были хорошие школы, кто дружит, кто прям помнит учителей, им повезло. По-разному. Я не вернусь, если что. Если вы хотите об этом спросить, ни за что. А как вы закончили школу? В смысле количество и качество оценок? Да. Слушайте, у меня была основная часть, основная масса была 4, примерно половина, и дальше примерно процентов 30, наверное, 5, а остальное 3, но это, то есть у меня не было ни золотой медали, ни серебряной медали, я никогда не шел. Но мне образование позволило поступить в МГУ сразу после школы, тогда не было платного, то есть ты или поступаешь, или нет. У нас было 3 экзамена, 15 баллов проходной, то есть 2 пятерки, 15 баллов максимум, 14 проходной, 2 пятерки и 4, плюс творческий конкурс. Мне хватило, чтобы поступить, и я поступал бесплатно, у меня родители инженеры, оба. Они тогда, не было принято покупать, не было платного отделения, ты или поступал, или нет. И мне образования хватило вполне себе, чтобы поступить с первого раза. Прям, в общем, повезло. Я поступил. Спасибо. Так. А режиссер? Вернетесь в школу? Нет, как сказать, в школу я, конечно, уже не вернусь. Только если это не, как сказать, не встречи со зрителями. А так я закончил школу с 5, с 4, вроде так. Скорее нормальное ощущение от школы. Так, следующий вопрос. Пожалуйста. Вы сказали, что у вас есть коллеги, которые озвучивали Гарри Поттера. Да. У меня небольшой вопрос. Кто озвучивал Драко Малфоя? Как бы мне вспомнить-то. А у кого есть телефон, погуглите. Я просто не помню, как вас зовут? Александр, я просто не помню, честно говоря, кто его озвучивал. Я уверен, потому что я знаю всех актеров в касте,
ну, да, в составе. Но я не помню конкретно, кто его делал. Если у вас есть телефон, погуглите, скажите быстро. Я помню 3 главных. Дайте их номера. Дайте их номера? Услуга платная. Платная услуга, товарищи. Довольно дорого. После этого сам я прям выкачу прейскурант. Кстати, хорошая штука, торговать просто ну, телефонами, правда? Николай Быстров озвучивал Гарри Поттера, он не озвучил Драко Малфоя. В каком-то фильме озвучивал, по-моему. В каком-то фильме озвучивал. В каком-то фильме озвучил, может быть, когда Драко был совсем маленький. Но видите, там еще получается, что не один актер это делал. То есть там же, помните, они начинают детьми, а потом вырастают в подростков. Быстров мог это делать, ну, в каких-то ранних... Драко Малфой, нет, Всеволод Борисович Кузнецов озвучивал его папу, Люциуса Малфоя. Он озвучил Волдеморта. И Люпина. А Волдеморт появился вообще сильно позже, я не помню. Кузнецов был Люпином в 3-й части, а потом уже Волдемортом в 4-й. Александр, тут все так запутано, понимаете? Вы разворошили осиное гнездо. Кто кого озвучил, поди разбери. Извините, я не могу вам ответить на вопрос, простите. Когда в фильме 7 частей, и 7-я, по-моему, да, 8, да, и их 2, но это свихнуться, всех не упомнишь, извините. И Драко Малфой рос, его озвучивали разные актеры. Поэтому, простите, не отвечу. У кого микрофон? Если что, 8-я часть Гарри Поттера называется «Курс письма». Дары смерти. Дары смерти, да. 8-я. 7-я, 2-я часть Дары смерти. А 8-я как называется? Курс Kids. Проклятые дети, Cursed Kids. Проклятое дитя это следующая книжечка, по-моему, даже пьеса. Пьеса какая-то, которую ролик вообще не помню. Возвращаясь к общем к играм. Да, давайте вернемся к играм. Знаете Far Cry серию? Конечно. Я во всех... Озвучивали Far Cry Я озвучил 1? Far Cry. Нет, вот, кстати, 1 это единственное, где я не работал. Я начал работать со 2-го. Вы играли во что-то кроме Far Cry, кроме 1-го? Помните, там был такой агент ЦРУ Уильямс? Вот агент ЦРУ это я. Я хотела. Я его озвучил, но его не было в 1-й. Он пришел со 2-й. Я думала, было в 1-й. Нет, в 1-й не было. Его ввели позже. И да, Far Cry, слушайте, я с огромным удовольствием, я прошел их все. Far Cry 5 это прям вообще one love. Это так, играли вы, нет, в 5-й? Там, где сектанты. Это, ну, шедевр. Я после того, как уже прошел сюжетку, я потом туда заходил просто пару раз в неделю, просто как на дачу съездить, потому что там хорошо. Там такая природа и все дела. Хочу сказать спасибо вам за озвучку. Спасибо вам за теплые слова. Fallout нет, к сожалению, нет. Я, знаете как, я там делал какие-то эпизодики, но это не счетово. Это не роль. То есть бывает, что ты приезжаешь на студию, и там у тебя какая-то есть работа, а до тебя делали Fallout. Тебе говорят, слушай, быстренько там сделай там бандита, но это не роль. То есть я там отметился, да, но я никогда не пишу это себе в резюме, потому что я про роль ничего не скажу, это техническая работа. Поэтому нет, к сожалению, Fallout нет. Да, фотки можно потом сфоткать. Да, вообще, если устали, вы говорите, мы можем как бы... Тут, смотрите, тут дышать-то особо нечем. Если вы уже устали, да они вот устали. Все, уже говорят, все. Все, тогда мы заканчиваем. Ребятки, спасибо, что это, пришли. Спасибо.